Окей. Okay. В yeah. остановке. В остановке Серега выходит. Никогда время закончится. Yeah. Так, ну и сейчас и мне еще не совсем, потому что Овертайны у нас не, не часто. <плес> а будет. А то вы будете замков судить, спрашивает матрос. Как решит федерация и экспертная комиссия федерации? О, oh, 40, вау! Wow. За прошлым Виннесе ничная лига по диске дивизион. Но ну, это, наверное, рекорд сегодня. Итак, овертайм. Вы решали наград для Арсенала. Так точно. Один 0 в серии до двух перемог в серии. Ледовый клуб. Изюминка чемпионата. Это еще только предизюминки. Изюминки все попереду. В пятницу у нас игра Из следующего пифинала Маяк Тирас. В понедельник ответная игра. Так что все дурасикало. 40, вау. 4.26. Итак, 5 хвилин у нас овертайм. До заброшенной шайбы. По гравцям давайте. Четыре гравца Спартака и четыре гравца Арсенала на майданчике. Ну, Игорь не часто судил, принимал в судействе. Наверное, несколько игр, да, судил. Игорь. Ну, возможно, ну, тут не ко мне, я объявлю, как только будет информация. Вакулич. Евгений. Так, четвертый. Период, так, на табло пишется у нас. Ну или первый овертайм. Может... Тут еще тоже по регламенту, но. Горос. Возможно, один. Два уже будет бага. Так, ну прогноз орешка. Помните, я говорил овертайм, я угадал. Кирилл, так. Ну и третья игры. Быть! Увага! Будет. Будет третья игра. Прогноз орешка. Сергей Вакулевич на площадке.